приехал в Тигуан с известной проблемой со скрипом вот этого механизма. При включении рециркуляции салона происходит скрип в районе магнитола. Для этого необходимо снять всю приборную панель, отсоединить этот механизм. Но сейчас мы его уже ставим на место. И при разборке обнаружилась такая интересная вещь. Это мышиное гнездо. Мыши под панелью жили, сожрали тут весь уплотнитель. Все в дырках. Вся вот эта тряпка. Это сейчас покажу, как должна выглядеть. Вот так вот она должна выглядеть. Мыши ее просто сожрали. И вот так вот все это под панелью лежало. Вот такая вот жесть.